Повседневный образ на холода от Fendi. Куртка, пуловер, джинсы, кроссовки. Утепленная куртка из хлопка темно-серого цвета с водоотталкивающей пропиткой, воротником-стойкой, отстегивающимся капюшоном и застежкой на кнопке спереди. Карманы на молнии. На груди вышит лого бренда в виде двойной FF. Поперечную молнию можно расстегнуть и увеличить длину куртки за счет декоративной вставки из перфорированной ткани с фирменным принтом бренда. Пуловер из шерсти черного цвета с круглым вырезом горловины и длинными рукавами. Низ декорирован жаккардовым узором лого контрастного белого цвета с эффектом деграде. Горловина, манжет, рукавов и низ на резинке. Брюки чинос из плотного хлопкового тика черного цвета, прямого кроя с застежкой на молнию и пуговицу. По бокам французские карманы, сзади прорезные с окантовкой на пуговице. Сзади над карманом вышит лого в винтажном стиле. Кроссовки-сникерсы из натуральной гладкой кожи белого цвета с удобной колодкой, округлым носком, открытой шнуровкой и объемной резиновой подошвой с рифлением. Задник оформлен текстильной вставкой с принтом лого.